Вы обращали внимание, что по ночам часто ваш ребенок скрипит зубами? Вы вроде уже пропоили его антипаразитаркой, а результата нет. Все равно ночью скрипит зубами. Но я вам расскажу один секрет. Один стик Success Green, вот такой. И ребенок перестал скрипеть зубами. Послушайте. А как зовут? Мухаммад. Мухаммад. Тебе сколько лет? 7. 7 лет, да? А какой у тебя результат? Результат хороший. Ага. Тебе папа дал Success Green, да? И что произошло? Я ночью теперь не скрипаю зубами. Зубами не скрипишь, да? Это правда, да? От одного стика такой результат, да? Супер. Тебе нравится продукт? Ой, молодец, здорово. Всего лишь один